Погнали. Привет, друзья! Сегодня в отделе специй. Много постов делаем в последнее время про вкусы. И вот это как раз история про вкусы. И не просто специи, а я вот нашел любимую мной специю, копченая паприка, которая не очевидна, но добавляет очень хороший оттенок в блюдо, оттенок копчености. То есть сейчас, например, сложно собраться, там, выехать куда-то на пикник, пожарить шашлык, а дома это можно делать каждый день. То есть добавляйте копченую паприку в индейку, в курицу, чуть-чуть на мясо, на овощи. Главное не перебарщивать, и получите отличный копченый вкус, не разжигая костра. Welcome в страну вкусов.